Перед нами Nokia 5230. Утопили в воду. Если присмотреться, видно следы коррозии. Микрофон я замазал термоклеем. Продается в любом строительном магазине. Стоит от 15 до 25 рублей. Нагреваешь зажигалкой, она превращается в соплю какую-то. И намазываешь. Так как сейчас будем купать его в ультразвуковой ванне, этот способ единственный хороший. Ультразвуковая ванна СТ-400А. Однорежимный. Время работы около 4 минут 5. Ванночка пойдет любые. Чистить вещи, форсунки, золотые изделия. Или сам мотор для сотового телефона, который утопили. После этого плату пропаиваешь и еще раз в ванночку. В некоторых местах придется щеточкой пройтись. Например, вот в этом месте. Так, я, наверное, не буду дожидаться отключения ультразвуковой ванны. Я просто выключусь. Так, ультразвуковая ванна отключилась. Телефончик после растворителя почистили. Вот в этом месте, как я и говорил, придется зубной щеточкой почистить. Да и пропаять чуть-чуть флюсом. Микрофон я замазывал термоклеем. Продается в стержнях в строительном магазине. Его сейчас греть не надо. Его просто сейчас аккуратненько берешь зубочисткой или ножом. Просто отклеиваешь. И все. Приклеил я для того, чтобы растворитель не попал в микрофон. Если он туда попадет, то его просто придется менять. Такие микрофоны появляются обычно с плавами воды или розе, легкоплавкими, или на проводки посадить. С этой стороны, в принципе, его можно прогреть, никаких деталей нету. Ну все, в принципе. Вот здесь коррозия есть немного, тоже подчистить придется. Все, сейчас соберу, включу, проверим. Так, Nokia наша включилась, которая после воды.
Все нормально. Принимает заряд. Исходящий, входящий звонок. И работает сенсор. В принципе, все разжевано. Телефон пришлось пропаять. Снимать не стал, как паять нужно. Думаю, в курсе.